Стиральная машина LG издавала жуткие скрипы во время работы. Ну, собственно говоря, вот и причина. Вне зависимости от поколения у них со временем выдавливает сальник наружу. Здесь его удачно выдавило, к подшипникам вода даже еще не успела попасть. Соответственно, он терся об эту поверхность. Она ему не давала выскочить дальше. Такие вот дела с ними случаются.